Круглый год осуществляет внешнеторговые перевозки на международных морских линиях экипаж теплохода «Балтийский-51». Моряки в каждом рейсе изыскивают возможности принять в трюмы дополнительные тонны груза. В этом почине немалая заслуга принадлежит опытному капитану Александру Петровичу Куликову, прекрасно знающему все районы плавания. Выполнить план 4 месяцев к юбилейной ленинской дате такое обязательство принял экипаж передового теплохода западного пароходства.